места заняты. Мы с тобой быстро приедем и потом выйдем. И будем в метро сидеть. Мы сейчас едем на автобус, чуть-чуть проедем, а потом снова будем на метро. Дать сама дальше? Это по-моему. Это можно. Вот, фото. Колясочку. Будешь? Спасибо. Это первый. М1. Нет. Здесь. М2. Но нет, не про это. В смысле, с автобуса КМ. Когда ты просто дальше. Ты такой, типа, иди один, провожай,
яичниками. Так, это не пойдет. Круто. А ты молодец. Пока не приехала сразу. Едем. Лучше. Ты и так держишься, смотри. У тебя своя персональная штука. Ну а как ты ее поставишь? Еще не вырос. Хочешь, Проша, если я буду держать, а ты будешь в окошко смотреть, хочешь? Только не безобразничай, ладно? Нет. Я просто его буду поддерживать. Вот, смотри, я тебя буду поддерживать. Классно? Вот как мы едем. Вот как ты едешь. Так, что заберем? Ёлка. Да. Мам, я не знаю, что на юг, что такое. Я не знаю, что это. А смотри, какая машина. Батона. И она растет Папа, смотри, какая машина. Да, была пестерина. Я увидела машину. Это не батон, это мороженое. Папа, я вижу машину с батоном. Такая форма, да, вот. Серега, объясни. А это какая машина? Для парковки. Остановка. Смотри, было для парковки. Это машина. Хорошо, Да. Другой машина. А не бабушки. Плохо. Мы с тобой договорились, что ты не безобразничаешь, просто стоишь, я тебя придерживаю. Ты устал стоять? Давай я тебя посажу, давай? Хорошо. Смотри, вот эта машина. Полицейская. Полицейская. Ну да, правильно, да? Полицейская. Пап, я видел полицейскую. Я видел полицейскую машину. Какой разбудил? А такси смотри. Какого нацистского? Она сел и сидит. А вон, смотри, какая машина. Вот это, это.
какая классная эта машина. Классно. Я же хотела бы Я знаю. Вот, я думала воспользоваться Смотри, какой класс. Я опять же, я хочу, Смотри, какой класс. да, покупок ему под пижаму. А смотри, там что-то. Билет на елку и книжку. В принципе, я не планировала, что мы с тобой должны покупать, потому что у него с Нового года осталось еще месяц. Вот. Да? Шапку возьми. Не поможет она. Ну, стоит месяц, но ты когда не знаешь, как стоял. У тебя обед или губки? Давай, держи, давай. Так удобно? Нормально? Ну да. Прям получил. Он борщ написано? Нет, я смотрю, что я как бы это оставила и жду, когда ты придешь. Я руку свою. Но пока что Прохор, что тоже не особо классно. Смотри, какая большая машина. Два. Два. Так? Да. Да. Два. Так. Два. Два. What is it? Bus? Bus? Да. What is the car bus? Color? Blue? А это какая машина цвет? Как думаешь? Черного, наверное. Черная. Синяя. Черная. Так, у нас смотри, уже 10 минут. Считается мотор, который стоять, наверное, где-то там минут 2. Уже 15. Считаешь, что типа... Да, отсюда. Ладно, сними шапку, это будет так жарко. Прохор, если ты хочешь посмотреть, это батарея, да, как? Батарея уже ну, просто ты будешь ниже, во-первых. Во-вторых, я тебя могу не держать, и ты можешь повалиться. Так, нельзя близко. Можно держаться руками. Можно держаться руками. Сейчас сядешь. Прохор, я тебе говорю, если не будет безобразничать, я тебе сажу в колясочку. Будешь в колясочку ложить туда. Хочешь? Смотри, да. Breakdown truck. Смотри, какая машина. Да. И слышишь, это машина. Ты знаешь? Прохор, можно свое лицо не укладывать на это все? Слышишь меня? Обрати на меня внимание. Обрати на меня внимание. Помнишь, мы с тобой читали книжку, где вот всякие микроорганизмы? Микробы, они везде. Слышишь меня? Давай на мою руку, давай положим. Хочешь на мою руку положить? Смотри, вот какая большая машина с тобой. Ну, все, встал груз.
Хочешь, я тебе дам салфеточку? Дай салфеточку? Да. Давай, ты подержись. Не разбирайся. Да, сейчас она лицо. Броха, ты слышишь? Мама, слышишь, что было? Давай будем дружить, давай? Держи салфетку. На тебе салфеточку, салфетку надо вытереть. Вот так дело. Вот сейчас мы будем. Всегда, если ты похочешь, возьми салфеточку. Куда? Не сюда. Да. Не сюда. Ну, а как ты там делаешь на на языках? Броха, что ты делаешь? Ты Да. Круто, слушай, ты думаешь. Фалю. Едет копыта. Подожди, мы с тобой дойдем до Калужска, а в Калужске это мы едем, набираем воду. Не надо. Броха. Не Что? надо. Не сяду. Давай я тебя посажу, давай? Да не надо. Смотри, вон Даня какие стоят. Да, яркая Твои форма. друзья постоянно. Которые ты штраф выплатил. За то, что не пускали. Будем еще тоже говорить. Да. Гномика полисбирал грибочки и кумиски. Прошу, ты гномика просишь? А ты будешь деваться сам? Привет. А смотри, там какая черная машина. Да. Я тебе просто говорю последний раз, потому что нельзя облизывать корочку. Если я еще раз увижу, что ты облизываешь, я тебя посажу в карман.
Давай будем одеваться. А, ну, Сейчас уже будем скоро выходить больше. ладно, поставь. Мама, куда нам едем? Дальше. Куда дальше? Давай потихоньку будем одеваться. Это не надо? Сейчас, вот так, сколько дали? Ты что такое говоришь? Еще ни разу не ходил. Мы почти. Вставай, там чуть-чуть. Ты не хочешь бисквитов? Ваня, Муня, Гоша. Скоро поедешь, да? Любит там особенно так встречу. Я буду И Тёма Проха, ты что полетела? Я забыла, что я не потеряла. Ты прикол, да, что ты было? Я не знаю, всегда такое умеру смешное. Нет, это название слова. А приехал еще, да? А приехал. Ага. Так, куда мне не так?
4 по 8 Ехали. Восьмой это вторник? Еще понедельник. Ехали мы. Рочка, еще и дети. Видишь, еще автобус. Автобус есть? Давайте помашем, прям Еще едем, Прохор, еще едем. Мы почти приехали, но нам нужно теперь найти место, где выйдем. Водитель нас везет. Осталось чуть-чуть, слышишь? Давайте шапку снимем, да? Все хотят выйти. Иди сюда, иди сюда. Давайте на руку. Давай. Давай на руку. Как ты видишь, мы стоим, это такая пробка получается. Видишь, смотри, все маршруты, они стоят такое, как будто в очередь. Пробка начинается. Светофор здесь или просто много машин. И поэтому так долго есть. Мы стоим. Мы уже почти приехали. Вот наш метро тоже дальше есть. Вот там где-то. Где там там? Видишь красиво? Там ремонт. А вон там, смотри, мы были, там парк. Вот это вот это здание, туда, если идти, то там есть парк, где мы часто с тобой гуляли. Все, я тебе ботинки, а мы сейчас выходим. Хочешь, там поставишь? Хочешь, здесь поставишь? Хочешь,
Смотри. Да.